Всем привет, это новая серия по моим повешениям. И сегодня у нас серия МОЗ 2. МОЗ. Первый. Открытый наш Стамбуле. Давайте послушаем, как он поет. Да. И не забывайте ставить лайки и подписываться на канал. Фига, смотрите, зрачки прям. Все. Смотрите, зрачки прям. Вообще норм поет. Нифига себе. Норм. Тоже сюда просто. Сначала нужно собирать монетки с острова. Тут я пытаюсь вывести островка. Попали. Так, вариант. Водиоиды пытаюсь. 20 тысяч. Губка. И у нас тут еще один монстр. Чехорда. Стрелите, норм. Тут у нас будет стоять чехарда.
Давайте послушаем, как она будет. Почти как мамонт поет. Ну, хотя если птица должна пойти, еще он должен пойти. Ну, все классно поет. Норм. Слабенько. Снеду. Слабо. Нормально. Слабо. Слабо. Это мощь. Это уровень, он такой мощный. Хотя... Я, наверное, буду засмотреть, блин. Наверное. Нет? Живы, здорово. Вернёк тоже должен вынес. Так. О, ты наверх. Минус одного. Почти. Слабо.
Наверное, минус, верно. Да, минус. Нет. Нормально возьмем. 35. Опа. Вышел, шел вынести первого. Успел. Ерунду. Нет шансов. Давайте прокачаем наш мобиль до 5. Together we lock it in. We start rocking. We're so happy with monsters, yeah. I'm really breaking out of my shell. I'm gonna sing loud. Together we build the morning love. Together we sing. Together we sing. Еще раз. Наверное, было солнце есть, чтобы вынесу. Три лапши вынесу. Солнце есть, чтобы его вынесу. Так, полезет. Слабо. Опа. Вынесу первого раза. Пирокс. Опа. Уже шансы есть. Шансы есть. Шансы есть. Все. Битва против друга. Так.
Лиза. Иди матч. Дона. Миша. Шансы есть. И сюда. Так, так, хорошо. Пузай? Чё? Блин. Блин. И попытаюсь в следующей серии вместе свалили Вира. Ну, шансов я тут солью. Не, куда? Together we lock it in. We start rocking. We're so happy we're monsters, monsters, yeah. I'm really breaking out of my shell. I'm gonna sing loud. Together we're pandemonium.
попробуем. Ух. Опа, ладно. Если что, это последняя битва, и будем заканчивать серию. Чего такое мощно? Ну, с одного удара. Друг, самая проблема, которую я встречал в колледине. Опа. Есть и шансы на победу. Есть. На этом все. Всем спасибо за... На этом серия заканчивается. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.